Так, чуть-чуть мне, мне, с утра, пока есть настроение, мне вываливается Якименко, триггер ММА. И он там поднимал тему, <coughs> пошли аресты, ну, вчера там были конфликты СБУ и НАБУ. К чему это глобально приведет? Ни к чему. Такие разборки со спецслужбами проходят постоянно, еще с кучмовских времен. <coughs> Разделение УПК по видам преступлений службам, это правильное. <coughs> Чем будет больше независимых следственных органов, тем более-менее так это будет сбалансировано. Со всеми договориться трудно. НАБУ представляет страны-доноры семерку, от него никуда не денется от того НАБУ. СБУ это вертикаль президента Украины. Получается, мы сейчас видим Александра Дюма в чистом виде. Это бои между кардиналом и мушкетерами. В, Дюма мушкетеры были показаны как хорошие, кардинала бойцы как плохие. На самом деле кардинал Ришелье это был человек, который создал современную Францию, современный флот, письменность. Это была величайшая личность. А мушкетеры это были ЧВК Вагнер на тот момент. И это были мудаки, преступники и бандиты. По нашим баранам. Почему это происходит? Набу активно начал работать копать под Зеленского по указанию, я думаю, от Семерки. Семерка, ж, ну, как вот, э, э, например, первые лица Европы, они тебе в глаза, э, сы в глаза божья роса, как говорила моя бабушка. Они тебе улыбаются, фондерляй, но НАБУ говорят, что вы их там джукаете, а Требушная будет гавкать. НАБУ пошло с атакой на окружение Зеленского, это возбуждено, главное дело, против Чернышова и т.д. и т.п. Зеленский это как личное оскорбление воспринял, дал команду Малюку, и Малюк начал щипать по реализовывать наработанные материалы. Они хлопнули двух набушников, которые работали, сотрудничали с Россией, это хорошо. Ну, в целом, еще и пошмонали еще каких-то 15 детективов. Это ни к чему не приведет, но НАБУ более, будет более озлоблено, У них есть наработки материалы. А там, где ты роешься по большим деньгам, ты всегда на кого-то выходишь. И, ну, во власть. Ну, так власть устроена, она всегда как-то имеет какие-то преференции. Я ж не имею доступа до финансовых ресурсов, для ОВГЗ, до контрактов. Они имеют. Всегда есть какая-то форма, назовем это лоббизмом, чтобы не оскорблять коррупции. Ну, борьба будет продолжаться. Как говорит Виктор Федорович, не этот Валерий Федорович, который бежит на дорожке, борьба тревая. В чистом виде Александр Дюма. В чистом виде. Если кого-то поймали вчера, который сотрудничал с Россией. А, ну и Якименко ж возмущается, что Махамед Джамалов был сотрудник Набу. Ну ну, смотрите, у него, например, он установил Якименко, прочитал где-то, что у него отец там не маленький бизнесмен Дагестана. Ну, понятно, что он когда конкурсы на БУП проходил, не помажешь, не поедешь, да. Это ж... Мы живем всеми этими присказками Руси. Какие у меня шансы, например, как у фронтовика пройти в НАБУ? Да никаких. Да мне чисто даже и презрительно туда идти. Я же понимаю, что будут просить, а я уже не хочу кланяться никому. Все, я уже не гнется, у меня там астрахандроз. понятно, что Рашид Магомедов прошу. Но его свинтили. И он приводил пример, я вспомнил, борца Зазу Зазирова. У него там была заглавие Зазу Зазиров. Зазу Зазиров. Мы всегда брали легионеров, как в футболе, так и в борьбе, вольной, классической. Кавказцы хорошо борются. Хотя у нас была очень знаменитая школа украинской борьбы. Были свои украинские чемпионы, типа Олейника. Но Заза Зазеров стал призером мира. Два раза Европу выиграл. И выиграл бронзу Олимпийских игр. Так что Заза Зазеров послужил Украине.